Считанные дни остаются до дня города, до дня рождения города Бельцы. И сегодня мы решили узнать у наших бельчан, а что бы они пожелали нашему городу в преддверии этого прекрасного праздника? Удачи во всем и процветания. Ну, пенсионерам пенсии побольше. Как говорится, в нашему власти мудрости. И, конечно, благополучия всему городу, чтобы и милиции было меньше работы. Потому что, знаете, как наш сейчас этот праздник, не каждый любит его культуру праздновать, я бы так сказал. Не знаю, наверное, больше хороших людей, хорошее настроение. В городе был почище город. Что еще пожелать? Процветания нашему городу. Что еще могу сказать? Всего самого хорошего нашим жителям, здоровья, счастья, благополучия, всех успехов во всех делах. Я дорезку рашлую болсы с айбом ветор, что он традичент. Финтка тут смерит, ка с айбом традичент. Шли дорез на мобильне, санатате, просперетате, еще на мой урок. Вы пожелали нашему городу в этот светлый праздник? Тот, что дорез кел, есть ка мульт паче, фара митингур, фара, потому что на нас у вас фарти мульти митингур. Cât mai multe zâmbete pe buze la toți orășenii și, desigur, un oraș cât mai curat și mai frumos. Să lucreze în sfârșit acest havuz care nu lucrează de mulți ani și cât mai multă lume veselă pe străzi. Я бы пожелал, чтобы не было таких олигархов, чтобы плохотнюков не было, чтобы не было вот этих Гимпу, Киртог, чтобы их выгнали, чтобы они вообще нигде не работали, их разнорабочими, чтобы не брали. Мое основное, чтобы был мир на земле. Хочется поблагодарить все-таки нашего мэра, пусть он не с нами, но хочется его поблагодарить. Город стал очень чистым, красивым. Приятно пройти даже по дворовым улицам. Они все покрашенные, они все чистенько убранные. Ему низкий поклон, даже если он не с нами. А в преддверии города хочется что? Пожелать нашим властям быть, может быть, где-то более лаконичнее, дружелюбней. Вот. Ну, у нас город мирный, поэтому... Мы за мир на земле и за... Да. Вражды нет у нас. У нас нет. В нашем городе нету. А мы все одинаковые люди. Я аж дори, как точно ценный ураш влой белц, сайба вяца майбуны. Дичи сажунджем, как тот се... Тоти миноритец ли катрецком ураш, санцеляга, как ной трейм интром ураш, ши ной савем, он виитор савем де мунка, să avem un salariu bun, să avem pensii mai bune pentru cetățeni. Într-un cuvânt, le doresc numai bine. Счастье, любви, здоровье и много денег. В этом году городу Бельцы исполняется 596 лет. Наш город – это действительно уникальное место. Это скрещение многих культур. Здесь проживает очень много этносов, народов. И все-таки мы действительно из всей плеяды городов Молдовы выделяемся своим определенным духом, своей такой вот оригинальностью. И все-таки город – это лицо горожан. Я бы хотел лично от себя поздравить наш город с наступающим днем рождения и пожелать, скорее всего, горожанам молдавского трудолюбия, русского размаха души и европейской чистоты и аккуратности. Михаил Смоленко и Павел Лукиян специально для БТВ.